أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дорогие братья, дорогие сестры, дорогие гости, уважаемые мумины братья, поздравляем вас великим событием сегодняшней, событие Маулид пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, нашего пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Альхамдулиллах, хвала Аллаху, что сегодня Аллах Та'аля нам дал возможность собраться в этом доме. Конечно, недавно началось, конечно, здесь эта ибада совершаться, то это первое событие, большой Маулид. Иншаллах, в честь этого месяца мы сделаем. Есть дальнейшие, иншаллах, еще в большом уровне сделаем открытие этой мечети. Сегодня как Маулид в честь этого месяца. Этим событием всех поздравляю. Желаю счастья, благополучия, дуня ахират счастья, конечно, обоих мирах и крепкого имана. Особенно, конечно, чтобы эта причина стала объединением мусульман, укрепление наших отношений, чтобы мы не исходили с пути пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Мы, чтобы строго следовали к велениям Всевышнего Аллаха и его посланника Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Дай Аллах, чтобы Аллах нам дал долгие здоровье жизни, счастье и благополучие. Те люди, которые стали причиной, чтобы такой большой мечеть построить здесь, кто чем помогал, кто стал причиной, чтобы свои средства расходовал на пути Аллаха. Конечно, таких людей можно завидовать. Это называется белая зависть. На два категории людей можно завидовать. Можно богатого человека, который на пути Аллаха израсходует свои садака. Можно завидовать того алима, который истинные знания и следует этим знаниям. Дай Аллах, чтобы быть нам тоже таким же, конечно, хотелось бы, конечно. А так будем дуа делать тем людям, даже сегодня пришли сюда, и каким-то они причинам, допустим, делали хоть малый садака здесь, поддержки, чтобы их счастье, благополучие в обоих мирах было. Те наши предки, которые до нас ушли, 7 поколений, что им тоже было от Аллаха рахмат. И нашим детям, и нашим внукам, чтобы было наставлено на истинном пути, чтобы они строго держались принципам ислама. Как следовал наш святой Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям. А также, начиная от Адама, алейхиссалям, до нашего пророка, от нашего пророка до наших великих людей, которые до нас сохранили этот ислам, религию, и продолжаем их пути. Дай Аллах, чтобы мы тоже так же следовали от этих баракатов наших великих ученых и алимов, шейхов. И во главе, конечно, сегодняшний наш Худиев Ахмад Ханудусируху, муфти Республики Дагестан. Иншаллах, всем будем желать здоровья, счастья. В конце, иншаллах, мы дуа сделаем всем. А сейчас мы дадим слово, иншаллах, нашему гостю Мухаммад Шафии. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من رفرته فقام رسلا فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته الصبح بدا من طلعته والليل دجى السبل لدلالته
الصبح بدا من طلعته والليل دجى من غفرته فقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من غفرته فقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته أهدى السبل لدلالته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Уважаемые братья, хочу поприветствовать и передать сердечные приветствия от работника Духовного управления Республики Дагестан во главе нашего многоуважаемого Ахмада Афанди. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. И поздравить всех собравшихся здесь столь прекрасным днем, столь замечательным праздником для нас открытия мечети. Пусть Аллах Та'аля сделает этот мечеть сабабом для того, чтобы объединить наши сердца, чтобы мы всегда стремились познать истину и практиковать ту истину, которую мы услышали, о которых мы знаем. Судный день Аллаху Та'аля нам скажет, что мы слушали такие прекрасные проповеди алимов, вы руководствовались тем, что они говорили, или же нет, об этом непременно спрос нас будет, уважаемые братья. Да, действительно, мечети, душа мечети, это значит люди, которые ее посещают, которые совершают тот фард, который Аллах Та'аля возложил на нас. И этот намаз является, значит, ибадатом, который нас собирает в мечеть, с помощью которой мы объединяемся. Далее хочу поздравить и с месяцем Раби'уль Авваль, месяц, в котором родился самый лучший создание Аллаху Та'аля, пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, ради которого Аллах Та'аля создал все. И пусть Аллах даст нам тауфик соблюдать сунну пророка, алейхиссалату вассалям, и получить довольство пророка, алейхиссалату вассалям, посредством которого мы получаем довольство нашего Создателя, Аллаху Та'аля. Ислам всегда призывает нас, уважаемые братья, к объединению. Ислам – это религия мира, это религия стабильности. И пророк, алейхиссалату вассалям, который до нас дает эту религию, всегда призывает нас, чтобы мы были братьями. И когда у нас бывает в обществе какие-то болезни, какие-то недопонимания, и для того, чтобы вылечить себя от таких болезней, нам надо обратить внимание на слова посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, и речь Аллаху Та'аля, в котором для нас есть выход из любой ситуации, из любого положения. Наша религия, в начале пророк, алейхиссалату вассалям, который доводил до людей слово Аллаху Та'аля, он подвергался разным испытаниям. Это ученым, мутаалимам, это не секрет. Для бараката расскажу один из моментов, когда в начале распространения ислама в Мекке
люди начали приходить в ислам толпами, и курайшитские вожди испугались, что они потеряют власть, они собрались у дяди пророка, алейхиссалату вассалям, Абу Талиба, и сделали несколько предложений, взамен которого пророк, саллаллаху алейхи вассаляма, должен был оставить призыв. И эти предложения были: если твой племянник хочет быть руководителем, вождем Мекки, мы, говорит, его сделаем. Если твой племянник хочет богатства, значит, мы дадим ему столько богатства, сколько он хочет. И если он болеет какой-то болезнью, мы найдем для него доктора, чтобы вылечить его. Вот такие предложения были озвучены, и с которыми Абу Талиб подошел к своему племяннику с этими предложениями. Тогда, услышав эти предложения, конечно, мы видим, в них есть соблазн, перед которым простому человеку устоять, конечно, очень трудно, но пророк, алейхиссалату вассалям, человек, который являлся маяком для нас и на которого мы должны ориентироваться, он ответил так: «О мой дядя, говорит, не нужно мне быть руководителем, не желаю я быть руководителем Мекки, говорит. И не надо собраться, и не надо для меня собрать и отдать, говорит, богатство. Я эти болезни тоже не болею. И не надо найти доктора, говорит, я и не болею. Я просто довожу до людей слово Аллаху Та'аля, говорит». В этом для нас есть огромный поучительный урок, который мы должны понимать, что наша религия является бесценной, и мы за этот великий ни'мат должны благодарить Аллаху Та'аля и ценить тех людей, которые доводят до нас эту истину. И об этом в священном Коране сказано: если вы будете благодарить меня за мои ни'маты, я вам их увеличу. Значит, то, что здесь в Дербенте построили такую красавицу мечеть, из этого уже понимается, уважаемые братья, что народ, джамаат Дербента заслужили ее, у них амал, деяния хорошими стали. Ведь Аллаху Та'аля, это тоже ведь из ни'мату считается. Поэтому дальше тоже мы попросим Аллаху Та'аля, чтобы в эти мечети всегда было все больше и больше поток посетителей. И еще, чтобы эта мечеть, конечно, мы украсили, как она украшена извне, чтобы мы украсили, чтобы люди украшали ее изнутри. Хочется еще такой пример привести, уважаемые братья, в котором мы находим поучительные уроки. Однажды рассказывается, Абу Хурайра, радийаллаху анху, увидел некоторых сподвижников в Медине, которые были вне мечети. Он им сказал: что же вы делаете, говорит, на улице, когда в мечети пророка, алейхиссалату вассалям, раздается наследие посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Но когда нам про наследие говорят, мы всегда подразумеваем какое-то материальное. Да, где-то богатство дают, где-то деньги дают, где-то что-то другое дают. У нас такое представление бывает, уважаемые братья. Ну, не знаю, у вас как, у меня иногда вот такое предположение бывает. И вот, представляете, все побежали сподвижники в мечеть, а в мечети они увидели, что в одном углу преподают Коран, кто-то обучается, в другом углу где-то читают зикру, в третьем углу где-то читают салават на пророка, алейхиссалату вассалям, и где-то еще другом рассказывали об историях, о жизнедеятельности пророка, алейхиссалату вассалям.
И когда они эту картину увидели, здесь ничего материального не раздается, они выбежали и встретились с Абу Хурайратом, ради Аллаху анху, вновь. И они говорят ему, там же вроде бы говорит, ничего не раздают. Как это, говорит, ты нас обманул? И тогда проницательный Абу Хурайра, ради Аллаху анху, говорит, пророк, алейхиссалату вассалям, что для нас оставил? Не к зикру он нас призывал. Пророк, алейхиссалату вассалям, не говорил нам, что человек, который один раз его благословляет, 10 раз Аллаху Та'аля его благословляет. Неужели зикру читать пророк, алейхиссалату вассалям, нас не призывал? Зикру, который очищает наши сердца, и так далее, и так далее. Вот в этом примере Абу Хурайра, ради Аллаху анху, показал нам, уважаемые братья, что вот эти ценности, о которых он сам рассказал, что это является наследием пророка, алейхиссалату вассалам, что мы тоже должны стремиться к этому. Понимаете, какой бы красивый человек извне не был, если у него в душе есть низменные качества, как гордость, как зависть, как показуха, как самодовольство и так далее. Их очень много. Даже от него будут убегать. Вот представьте, как мертвечину, запах мы слышим, от нее мы закрываем свои носы. Вот так же от таких плохих людей мы будем убегать. Поэтому понятно, что человек, он ошибается. У всех людей есть недостатки. Но почему-то мы привыкли, уважаемые братья, вот как и в хадисах сказано, и как в книгах рассказывается, увидеть соринку в чужих глазах, а бревно в своих глазах невидимый. Вот один из великих ученых, вот Тамбиуль Мухтарини книги, имам Шарани пишет, вот представьте, говорит, если мы на свой нафс, внутренний эго не оденем уздечку, мы запустим свой нафс, говорит, она потянет нас в адский огонь. И он там приводит пример, вот лошадь, на которой еще не скакали, говорит, неподручный лошадь, он не настолько больше нуждается в уздечке, нежели наш нафс. Почему он и комментарий дает там? Потому что если вот этот лошадь нас выбросит из себя, самое худшее, что может случиться с нами, мы можем оставить этот бренный мир. А этот нафс, на которого мы уздечку не одели, не воспитали ее, чтобы она стремилась получить довольство Аллаху Та'аля, она может нас выбросить, и это наше падение может оказаться в аду. Поэтому я здесь вижу очень таких больших людей, у которых и ильму есть, и старики-то говорят, я не люблю, потому что они тоже не любят. Когда им говорят старики, они говорят, у нас души молодые. Поэтому это пусть молодые души их не подводят. И вот это мечеть заполнять, своими примерами показать образец, привести своих родственников, начинать призыв, пусть Аллаху Та'аля им тоже даст тауфик. И еще такой момент тоже хочется сказать, уважаемые братья, вот то, что мечеть посещаем, это хорошо, что сегодня здесь имам сказал, мало, мне кажется, их очень много здесь. Вот мы, вот этот месяц Рабиуль Авваль были Хмао и Янао, говорят, это в Сибири были. Самая большая температура 45 градусов холод, минус. И вот там один из городов, когда мы приехали, этот город-то я не назову, когда мы туда пришли, там 3 человека было. В общем-то 15 человек было. Когда мы начали это мавлид читать, про мавлид говорить, некоторые ушли. Видимо, это хал бывает у мавлида. Не все выдерживают это состояние. Они ушли, а с нами был такой человек, валита я не могу сказать. Он говорит этому имаму Хазрату, ты, говорит, не печалься.
Эти люди, когда ушли, говорит, ангелы зашли сюда, эти мечеть переполнен, ангелами говорит. Я думаю, Махмуд Хаджи, это мечеть, где ты видишь пустоту, это ангелами заполнено. Поэтому, да, Аллаху Та'аля, уважаемые братья, как мы сказали, это низменное качество, гордость, чтобы задний план убрать ее. Потому что она очень сильно нам мешает в нашем богослужении. Чтобы мы слушали проповеди, чтобы мы практиковали ту ценность, которую нам алимы говорят. И каждый человек, чтобы был настроен объединить эту умму. Есть достаточные люди, которые хотят видеть нас отдельными группировками. Это нехорошо. Мусульмане должны быть едины. Ведь пророк, алейхиссалату вассалям, своим примером, практическим примером показал, надо объединиться. Если кто-то хочет узнать, можно перенестись во время пророка, алейхиссалату вассалям, когда из Мекки в Медину он переселился. В Медине же были разные племена, Аус были, Хазрач были и так далее. Он их объединил, и они назывались кем? Ансарами же назывались. Они получили одно название. Ансары — это люди, которые помогли пророку, алейхиссалату вассалям. Там были разные религиозные конфессии. Вот в Дербенте же есть христиане, зороастрийцы, может быть, и так далее, и так далее. Он сказал, мы одна семья, саллаллаху алейхи вассалям. Мы должны друг друга поддержать. Мы должны объединиться вокруг внешних врагов. А то, что внутри, мы уладим это. Иншаллаху рахман, дай Аллаху Та'аля нам крепкого имана, ильму, чтобы мы приобрели и слушали алиму. Вот тогда у нас нормально будет. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim maksudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim maksudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Allah, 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 Allah. Kandiller yana yana Allah, dervişler döne döne Allah. Kandiller yana yana Allah, dervişler döne döne Allah. Şükür ettik bugüne Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Şükür ettik bugüne Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Allah, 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 Allah. Helas eyle narından Allah, ayırma dindarından Allah. Helas eyle narından Allah, ayırma dindarından Allah. Cennette cemalından Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Cennette cemalından Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah.
ormanı Allah, ver derdime dermanı Allah. Gül bülbülün ormanı Allah, ver derdime dermanı Allah. Son nefeste imandan Allah, bizleri de mehrum eyleme Allah. Son nefeste imandan Allah, bizleri de mehrum eyleme Allah. Allah, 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 Allah. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rabbana, Ya Rabbana, yardım eyle kıyamette. Vağfir lana zunubena, yardım eyle kıyamette. Allah, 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 Allah. Allahümme salli ve sellim ve barik aleyh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil mursalin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Fe ya eyyuhel muslimun. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ta'ala ve barakatuh. Уважаемые братья и сестры, я тоже хочу поздравить вас с месяцем Рабиуль Ауаль, в котором родился лучший из созданий Всевышнего Аллаха Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям. Также хочу вас поздравить с открытием такой прекрасной мечети Дома Аллаха, который является самым наилучшим участком на земле. Ибо в хадисе посланника Аллаха сказано: любимейшие места для Аллаха Та'ала это мечети, а самые противные это базары. К сожалению, у нас базаров много, чем мечети. И эта мечеть, Дом Аллаха, ее открытие является радостью для истинного мусульманина. Хочу рассказать немного о Мухаммаде, саллиллаху алейхи вассалям, о посланнике Аллаха, о его любви, о том, как мы должны почитать нашего пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассаляма. Наш посланник Аллаха является милостью для миров, ибо Аллах Та'ала говорит в Коране: «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим, ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин». Мы не спослали тебя, о Мухаммад, только как милость для миров. Алям — это означает все помимо, кроме Аллаха. Наш посланник Аллаха, Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, является милостью Аллаха и для людей, и для джиннов, и для ангелов, и для всего окружающего мира. Так описывает Всевышний Аллах нашего пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям. И поэтому мы должны, уважаемые братья и сестры, радоваться этому. Мы должны любить пророка, алейхиссалату вассалам, почитать его, следовать ему во всем. Ибо Аллах Та'ала говорит в Коране: «Бисмиллахир рахманир рахим. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». Скажи, о Мухаммад, если вы любите Аллаха, то следуйте за мной.
то есть за пророком. Юхбибкум Аллах, и полюбит вас Аллах, и простит вам ваши грехи. Значит, признаком любви к Аллаху является это является любовь к пророку, исследование и почитание пророка Мухаммаду саллаллаху алейхи вассалам. Почему? Потому что только через нашего пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалам мы познали Аллаха, и Он является спасителем для всего человечества. Пророк, алейхиссалату вассалам, он был направлен ко всему человечеству, без исключения, и к людям, и джиннам, и ангелам. И насчет этого есть аят, в котором сказано: «Бисмиллахи рахмани рахим, قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا». Что означает смысл этого аята? Посланник Аллаха говорит, что было мне внушено вахью, откровений, что собравшиеся джинны слушали тайком чтение Корана. Когда Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам читал Коран, они, оказывается, тайно слушали и полюбили этот Коран. И они сказали: что за это чудесный Коран, что за это не от Мухаммада. Это воистине это является мудростью, чудесом, чудо является это. И это является руководством, которое направляет нас на истинный путь. Фааманна бихи. И мы уверовали в него, этого пророка, и последовали за ним. И мы не поклоняемся никому, кроме как Аллаха. В Мекке есть мечеть, до сих пор люди делают зиярат, этому есть масджиду шаджара и масджиду джин. Это место, где именно джинны слушали пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалама и уверовали его. А масджиду шаджара это является одним из чудес, маджизату нашего пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалам. Около этой мечети к нашему пророку саллаллаху алейхи вассалам подошло дерево и поприветствовало его вместе с корнями, сделало как бы суджуд. И вот это место является, когда мы читаем, мы говорим: «Саати шаджару, натак аль-хаджару, шукка аль-камару, би ишаратихи». Что это означает? Дерево, говорит, подошло к пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи вассалам. Камушки начали делать тасбих в руках пророка алейхиссалату вассалама. Они свидетельствовали, что он является посланником Аллаха. И по указанию, по повелению нашего пророка алейхиссалату вассалам луна раскололась на две части. Таких муджизатов, чудес у пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалам были сотни и сотни. И мы должны уверовать и тем самым укреплять свой иман. Также доказательством, что наш пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам является посланником ко всем людям, является аят, в котором сказано: «Бисмиллахи рахмани рахим, вама арсальнака илля кафата линнаси башира ва надира». Мы отправили тебя, пророк Мухаммад, ко всем людям без исключения. И благостью для тех людей, которые следуют за тобой, и увещателем, что тем людям, которые не будут следовать. Вот так тебя отправили, говорит. Также в другом хадисе сказано, что пророк алейхиссалату вассалам сказал: «Мне были дарованы те ни'маты, которые Аллах не дал другим пророкам. Аллах Та'ала отправил меня ко всем людям. Если определенные пророки были направлены к определенным народам, были случаи, когда одновременно были и другие пророки вместе с пророками. Например, во время пророка Муса алейхиссалам был и пророк Шуайб алейхиссалам, и пророк Харун. Также во время Ибрахима алейхиссалам был пророк Лут и другие пророки алейхиссалам. Мы знаем, что наш пророк алейхиссалату вассалам, только он был в это время пророком, и другого пророка не было. И не будет другого пророка после нашего пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалам. Также вся земля является чистой для уммата Мухаммада саллаллаху алейхи вассалам, для ибадата. А во время предыдущих пророков только в определенных местах они могли делать таат. Только в специальных помещениях. А мы знаем, что в любом месте, где нету наджаса, где нету нечистот, мы имеем право соблюдать намаз. И самым большим
ни'матом, которым мы должны делать шукру, является макамом Махмуд. Это шафаат, заступничество нашего Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалама. Судный день, когда все люди будут стоять под солнцем, и люди будут от страха и от стыда перед своим Создателем за свои амали, они будут тонуть в своем поту. Также, когда люди будут хисаб суал делать, народ будет идти к своим пророкам. Люди подойдут к пророку Адаму, алейхиссалам, подойдут к пророку Ибрахиму, Мусе, Иса, алейхиссалам, и каждый скажет: делайте нам, помогите нам, делайте заступничество. Они каждый скажут: нам тоже, говорит, стыдно, мы боимся, говорит, от Аллаха, мы за свой навс. А идите, говорит, к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалам. И Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалам, он скажет: я, говорит, для этого Аллах мне обещал, говорит, заступничество, шафаат, судный день, и он будет делать сужда перед Аллахом, перед Аршем. И тогда Аллах Та'ала скажет: подними, говорит, голову, о Мухаммад, «Валясауфа ю'тика раббука фатарда». Я ведь обещал тебе, и ты будешь доволен, говорит. И тогда Аллах Та'ала будет дает разрешение нашему пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалам. И с его разрешения и другие пророки будут и алими, и сулахаи, и богобоязные люди, и шахиды, и дети, и другие начнут делать шафаат только после позволения нашего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалам. Это самый большой макам, самый большой уровень нашего пророка, которого нету ни одного пророка. Мы должны делать шукра этому. Также, уважаемые братья и сестры, мы должны почитать пророка, алейхиссалату вассалам, любить его больше, чем самого себя, своих детей, своих родителей. Вот так любили сподвижники пророка, алейхиссалату вассалам. Однажды Умар, ради Аллаху анху, сказал: клянусь Аллахом, я люблю, говорит, тебя больше всех людей, но я себя больше люблю, говорит. Тогда пророк, алейхиссалату вассалам, сказал: не будет полноценный иман, пока вы не полюбите меня больше, чем самого себя, своих детей, своих родителей. Некоторые люди могут подумать: неужели пророк был такой человек, который заставлял любить себя? Это не так. Мы должны правильно понимать. Это означает, любой человек, он должен в первую очередь следовать Аллаху и пророку, посланнику, чем своим родителям, своим навсам, своему навсу, своим пожеланиям, своим детям. То есть, то, что хочет Аллах и его посланник, мы должны в первую очередь уделять на это внимание. Вот это означает настоящая любовь. Вот это настоящее исследование посланнику Аллаха. Вот так любили его сподвижники. И Абу Бакр, ради Аллаху анху, который с детства был другом пророка, алейхиссалату вассалам, который сразу же верил, когда некоторые сподвижники даже сомневались, когда наш пророк, алейхиссалату вассалам, поднялся на Ми'радж и Исра, это чудо, он сказал: если он будет еще странные вещи рассказать, я поверю, ибо я в жизни никогда не увидел обмана со стороны пророка, алейхиссалату вассалам. И так любили его другие сподвижники, которые были готовы отдать жизнь за нашего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалам. У посланника Аллаха были самые красивые, самые добрые черты характера, самый прекрасный нрав, ибо сам Аллах Та'ала восхваляет нашего пророка, алейхиссалату вассалам, аяты: Бисмиллахи рахмани рахим, ва иннака ла'аля хулукин азим. Воистине ты, Мухаммад, являешься обладателем самых красивых, прекрасных нравов. И мы, уважаемые братья, должны извлекать пример из жизни посланника Аллаха и стараться быть добрыми, благонравными. Ахлак и качества у нас должны быть настоящие, ибо это требует от нас ислам. И пророк, алейхиссалату вассалам, говорит: я был ниспослан к вам для облагораживания ваших нравов. Самое лучшее, самое хорошее, которое будет в судный день, это является благий нрав. Самое тяжелое, то, что будет ставить в сторону весов, с положительной стороны, это благой нрав, хорошие ахлаки. Вот такими качествами обладал наш пророк, алейхиссалату вассалам. Однажды Абу Бакр, ради Аллаху анху, спросил у пророка:
я Расул Аллах, о посланник Аллаха, ты в детстве еще лишился родителей, не было человека, который тебя воспитывал. Откуда же у тебя такие красивые, прекрасные нравы? И пророк, алейхиссалату вассалам, ответил: «Аддабани Рабби фа ахсана та'диби». Меня воспитал мой Аллах, мой Господь, и Он воспитал меня самым наилучшим образом. Вот такие качества извлекали сподвижники, брали пример с нашего пророка, алейхиссалату вассалам, во всем. Они во всем подражали пророку, алейхиссалату вассалам, ибо это требует от нас Всевышний Аллах. Всевышний Аллах говорит в Коране: «Бисмиллахи рахмани рахим. Лакад кана лакум фи Расулиллахи усватун хасана лиман кана ярджу Аллаху вал яумал ахир». Воистине, вашим пророке является самый наилучший пример, образец для подражания. Он является образцом, за которым вы должны следовать. Для тех людей, которые любят Аллаха, которые надеются на милость Аллаха в судный день. Мы с этого аята что должны извлекать? С этого аята мы должны знать, что образец для подражания, для следования, пример для нас, для наших детей должен быть пророк, алейхиссалату вассалам. Как же мы будем любить пророка, если мы о нем не будем знать, если мы не будем воспитывать своих детей, если мы не будем учить их биографии и жизни пророка, алейхиссалату вассалам? Если мы не любим, мы не будем знать о нем. А эта любовь является самой наиважнейшей. Вот так любили сподвижники. Однажды один сподвижник по имени Саубан бин Малик, он был сподвижником, который очень любил пророка, алейхиссалату вассалам. И когда он его не видел, ему становилось грустно. Однажды посланник Аллаха увидел его очень таким печальным и сказал: «Что с тобой, Саубан? Ты заболел?» «Нет, — говорит, — со мной ничего нету, — говорит, — но мне тяжело, — говорит, — когда я не вижу тебя. И я еще дополнительно думаю, что же будет, говорит, со мной в судный день, после смерти, когда я встану, — говорит, — я вообще, говорит, не увижу тебя. Ты будешь, говорит, вместе с пророками, вместе с приближенными рабами, говорит, определенным степени в джаннате, в раю, а я, говорит, я не знаю, увижу ли я тебя или нет». Тогда пророк, алейхиссалату вассалам, сказал: «Иннака ма'ман ахбабта». Ты встанешь с тем, которого ты полюбил. То это был, говорит, самый радостный день для сподвижников, когда пророк сказал: судный день станете вместе с тем, кого полюбили. Поэтому эта любовь требует от нас, чтобы мы почитали посланника Аллаха, следовали его заветам, его жизни, чтобы мы почитали не только его семейство, его сподвижников, чтобы мы любили имамов, уламаов, аулияов, которые следуют за пророком. Когда мы слышим имя пророка, что мы восхваляли, читали салават, это в первую очередь для нас все это идет вознаграждение. Ибо в хадисе сказано: тот человек, когда если он скажет один раз салават, почитает салават, то Аллаху Та'ала благословляет его 10 раз. Если 10 раз почитает, то 100 раз. Вот такое большое вознаграждение. Сам Аллах, аят бисмиллахи рахмани рахим: «Инна Аллаха ва малаикатаху юсаллуна аля наби, я айюхалладина аману саллу алейхи ва саллиму таслима». В этом аяте Аллах говорит: сам Аллах, его ангелы восхваляют пророка, благословляют его. Вы, о те, которые уверовали, вы восхваляете пророка, благословляйте его, приветствуйте, говорит, его. Когда мы приветствуем пророка, алейхиссалату вассалам, определенные ангелы бывают, которые доводят наш салам до нашего пророка, саллаллаху алейхи вассалам, и он отвечает на наш салам и делает нам дуа. Поэтому, когда мы слышим имя Мухаммад, мы должны восхвалять пророка, сказать: саллаллаху алейхи вассалам, да благословит его Аллах и приветствует. В хадисе сказано: самый жадный человек и тот, который услышал мое имя, не говорит саллаллаху алейхи вассалам. Дай Аллаху Та'ала, чтобы Аллах дал нам истинный иман, истинное следование за пророком, алейхиссалату вассалам, истинную веру и любовь к посланнику Аллаха, любовь к его сподвижникам, к его семейству и тем людям, которые следуют за ним. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. بسم الله الرحمن الرحيم وضرب على القرآن تلك الصور لا إله إلا الله
سوره لا إله إلا الله فأنتم ويربك الرحمن التقدير ويربك الرحمن التقدير آمين سرقي الله تزوانا بياسر وجهه زعرك واسيا لكن وزاخرة دمتم السلام وذكرنا من دين على القرآن بسم الله الرحمن الرحيم ياسر دنيا الله دي فرهدي إنسان راجلنا جمود أرمودي ما دنيا إلا الله عبدتي وذكرنا من دين على القرآن بسم الله الرحمن الرحيم ياسر وذكرنا في إسلام دين سمي شام وذكرنا في جهة سملات شبابات يا رحمن كمين خلطه يوكا وذكرنا من أمر على القرآن بسم الله الرحمن الرحيم ياسر بسم الله الرحمن الرحيم واضرب على القرآن دين سورة لا إله إلا الله ويربك الرحمن التقدير ويربك الرحمن التقدير إسلام دين ودين إله نشاء دون قبرين راسم الله سيدكم يدبرون بسم الله وذكرنا من أطلق على الدعاء إن شئنا في القرآن دين آيته ذكر عزيز بين دنيا إنه مشنا محمد أمة تصنع مهرشنا آخر وقت جدوكم دشيشنا وذكرنا من أطلق على القرآن بسم الله الله لسان آيته أحوين بين ذكر قرآن خشوع شهور وعبدين إنسان الدنيا وآخرته وذكرنا من دين على القرآن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب على القرآن سورة لا إله إلا الله ويربك الرحمن التقدير ويربك الرحمن التقدير دنيا علمي سازت فسادي عقل مثل وجماعة أعظمي دين هدنا حرمة هدي رزقاكي قليت مع شرب هابين ومزايم دون الاختفاء سير بابا وقول عارف شافين ذي تلك السنين وجبنا شوافين ولا بالعجل كبر وقوافين ولا باقيكم وآخر زلين بفهدا بزوق ودور عزيز ما أخذها ما موحيزي كوزيمين بيزيدار الحبا فارد موزلين بابا العامج باسم ذي والجنين بابا حقنا عيسى بصورنا حبو بغضا بني نزع جهل الغالب بسم الله الرحمن الرحيم واضرب على القرآن دين سورة لا إله إلا الله ويربك الرحمن التقدير ويربك الرحمن التقدير ذكر البيون يا سمرنا دنيا كان فرعون رشدا دنيا أجر إبليس استنبطنا ولا ولا إبليس نصناشا جهنم يزرعنا للنماشا بعد شوار الدنيا إلى آخر قال وخرجي يا بني جامين بمكان رابين بابا السهرين الله نرجع وإيدان سنياشو وهو بالعقل الحسن شو يشوري سكول الروح والنازا كيف كذا بدون يا موسى ذنب المقدم يا بخير بلسان ذكر أن لا إله إلا الله راسي شيء كريم ذن الله ما دعوا على الله ريش شوكا سر مسكر في الناني ويزكى فردي بروبك يمكن تمام أخذ همي شدري قصناي ولهندك ونسلم للدين قبناي بسم الله الرحمن الرحيم واضرب على القرآن دين سورة لا إله إلا الله ويربك الرحمن التقدير ويربك الرحمن التقدير بسم الله الرحمن الرحيم واضرب على القرآن دين سورة لا إله إلا الله
Слоуда, это маленький, самый маленький у нас здесь. Сюда иди, сюда иди. И туда повернись. А вопрос надо задать ему. Ты мусульманин? Альхамдулилля. Как звали дедушку пророка? Абдул-Муталиб. Как звали отца пророка? Абдуллах. Как звали сыновей пророка? Касим, Абдулла, Ибрахим. Как звали дочерей пророка? Рукия, Гульсум, Зейнаб, Фатима. В каком городе родился пророк? Мекки, А в каком похоронен? Медине. Прочитай свой стих. Стихи читай свой.